Поехали. Всем привет. Снова мы. У меня опять соль попалась. А да самоучаешь, что это моя друзья? Да, нам надо сейчас увеличить код. Надо, потом. Ты точно надо. Все, делай. Поболтим. Да, лучше кончать. Помочь тебе. А то попасть опять стал. Не поддержу. О, туда попай. Помой мне. Так. Если решил громкая массу. Если решил выпитать. Сундуки лежат. Очень шикарно. Да я помню, что я сам покупал, да. Не знаю. Я авион. Тут покрепнул. А мне бабыма осталась. Бабы жена, моя тоже жена. Так. Я волосен, да? Кто-то сказал, чипни, понятно? Но да, нам больше не тематики. Конечно. Так. Сам. О, хороший мешок. Можно забрать стульки. Волчара. Она дала куда быть. Но белая и мама голос. И фонарик надо. Это сильная огонь. Фочку фолокая в нашу. В теле я дала все за себе, но... Собак. Фонарик. Бассейн покупался. Ох, захал куда. Знаю. Не больше спины. О, ты волновали? Ну, я здесь нет. Теперь ты моя. И чувства снег много. Да. Другий день сипе, так? Найде. Ты чому ти начинає волнение? Папа. Папа, тебя есть кофе? Нема. Нема? Ох, ты что, да. Сам забыл. Так, надо поставить. Залу. Так. Пойдем пока сапатницу, а запомни. Да, надо здесь поставить. Ну, что-то быстро порубает. А ты стоя. Течет. Я понял, потому что тут что-то долго. Так, опа. Не моя. Нам надо лапка кричабак. Фонда. Запомни, что
А що ми виявимо сталося? Хорошо. Я доню. Мою. Доню. О, ну що ну. Я сейчас вернусь. Давай. Нет. Вода. Я Павок, я тебе назвала. Ти тут, вона уже встала. Блядь. Спасай. Мама, і мама, у мене є що. Погода. Я тут. Стой, знаєш. Це все. А у тебе мого костюм.
хто я такий, щоб до них не доколупатися?